wziąć miasto w tydzień. Dokładnie tak. Начали с боев 17 июля 1942 года. Чи бои начались 17 липса 1942 года? Наши бойцы встретились с противником в большой излучине Дона. Жоунеры советцы споткались с противником в Big Bend of Don River. Yeah, where the Don makes big turn. Czyli w rzeki Don. A pierwsi, kto stałby się z przeciwnikiem, to byli nasze 62 i 64 armii. Czyli pierwsi ci, którzy stali się z napastnikiem, to była armia 62 i 64. Odmietim z wami передовой отряд majora Jewdokimowa. Major Jewdokimow. Uczestnicy armii. Именно этих, да, этих первых боев. 62 и 64. Четыре бойца бронебойщика. Олейников, Беликов, Болото, Самойлов. Они вступили в бой, в неравный бой, с 30 вражескими танками. Czterech wojennych wstąpiło do boju z czołgami wroga. U bojców byli lisz tylko protitankowe ruszja i związki granat. Czyli u nich ze sobą byli, oni poszli na czołgi, mieli ze sobą tylko broń przeciwczołgową i granaty. В результате бойцами было подбито 15 танков. Об этом нам рассказывает листовка. И в результате подбили 50 чолгов. 15. Один из участников данного сражения, Петр Болото, лично подбил 8 вражеских танков. Czyli on, Piotr Błoto, Błoto, tak Błoto, podbił osobiście 8 czołgów wroga. Był udostojen zwania Героя Sowieckiego Союза z pozycji jego nagrody. Czyli tu są jego nagrody, jakie otrzymał za ten bój. Dostał order bohaterów, tak, Lenina i bohaterów. Героя Sowieckiego Союза. Героя Sowieckiego, да, dwie nagrody. Medal, Золотая Звезда i Orden Lenina. Złota Gwiazda. Таким образом, в этот период, поскольку идут ожесточенные бои, 28 июля 1942 года выходит приказ номер 227. Он вошел в историю под названием «Ни шагу назад». Czyli 23 lipca 1942 roku wychodzi narodowy przykaz, który nazywa się potocznie to, o co widzieliśmy ten napis, ni szagu nazad, ani kroku w tył. On był naprawien na tych, kto plocha spełniał swój wojenski dół, no przykaz wypełnił i swoją pozytywną funkcję. Czyli ten, to powstało u tym, którzy ociągali się, że tak powiem, nieprawidłowo wypełniali swój wojenny obowiązek. Nie, po prostu chcieli uciekać. Dokładnie, którzy chcieli uciekać. I ostatecznie osiągnął pozytywny skutek. To usilenie sprzeciwienia. Czyli jakby sprzeciw wrogowi był zdwojoną siłą. No, bo jakby się cofnął, to by ich sami zastrzelili. No, to tak. Się zastanawiał, kto to. Wypełniali przykaz. Летчики 8-й воздушной армии под командованием генерала. 8-я армия повстречна под допустим генерала Крюкина. В экспозиции кожаное пальто генерала. Кожаное пальто этого генерала. Летный костюм. Костюм пилота, он принадлежал летчику Кавачевичу. А этот костюм, с колеи, належал до пилота Кавачевича. Если говорить о героизме летчиков 8-й воздушной армии, то следует отметить летчика Михаила Баранова. Важно также вспомнить о пилоте Михаиле Баранове. На его личном боевом счету около 24 сбитых вражеских самолетов. На его
kącie 24 samoloty w roku. Związki na kabinie śmieci. Aha, czyli to jest 24 gwiazdy, tyle ile zbił samolot. Tak, tylko że zawsze w przeciwnikach, no Bandera tak jakby swoje zestrzelił. Swoje strzelił. Swoje. Normalnie swastyki powinien malować, a nie gwiazdy. No, no. Amerykańcy? Japan. Tak принято było. Czyli dzięki bohaterstwie i męstwu radzieckich żołnierzy ta operacja, która miała trwać 7 dni, oczywiście się nie udała. Dlatego faszyści otrzymali jakby nowy termin zdobycia Leningrada, czyli już nie tydzień, a miesiąc. Mieli czas do 25 sierpnia. W to время udar наносился po dwóm schodzącym направлениям. Противник наступал с южной части. Северный. Задача была соединиться в центре и выбить наши войска. Czyli ataki przychodziły z dwóch stron, południowej i północnej, i zadaniem których, celem których było zniszczyć С южной прорвать удару, оборону не удалось. Прорвался противник с северной части. Это был самый трагический день в Сталинграде, 23 августа. Z południowej części nie udało się przerwać obrony, ale z północnej, najbardziej tragiczny dzień w czasie bitwy stalingradzkiej. 23 augusta, 23 sierpnia, города. Czyli atak bombowy na miasto. Авторы, у нас в экспозиции сохранился снимок, который был выполнен с левого берега. Мы сейчас на правом. Ta fotografia została zrobiona z lewego brzegu Wołgi. Обращаю ваше внимание, город был охвачен огнем. Целое место было в пламенях. Центральная часть города в результате бомбардировки пострадала на 90%. Czyli центральная часть города в результате этого атака бомбового в 90% została zniszczona. Практически район весь лежал в руинах. Czyli wszystko praktycznie leżało w ruinach. Что оставалось делать мирным жителям, которые были в Сталинграде? Что позостало цивилам, которые позостали? Они искали укрытие. Многие находили укрытие в блиндажах, окопах, в земле. Czyli co pozostało, to co widzieliśmy, co pytałeś z cywilą, znajdować swoje ukrycie w ziemiankach, okopach, czyli budowali sobie ukrycia pod ziemią. A gdzie były umieszczone węższe tak w historii te wielkie zbiorniki na paliwo, które tam w pewnym momencie zostały zniszczone i się paliły wiele tych... A gdzie były te большие, tam gdzie topliwa oni chranili, które potem rozgorieli na wschód? Da, to my uvidim z wami na makiecie, na brzegu Wolgi. Чуть-чуть попозже. Мы с вами сейчас пройдем через блиндаж в нашей экспозиции. Посмотрим, что у нас себя представлял. Мы с вами сейчас находимся в блиндаже. Мы выполнялись блиндажи из дерева, из камня, из металла, практически любых подручных средств, что помогало найти укрытие. И бункеры были будованы, выполнены материалом, практически тем, что было под рукой, чили камень, сталь, древо. В блиндажах могли находиться командные пункты армии, санинструкторы, которые оказывали помощь раненым бойцам и находили укрытие мирные жители. Czyli w takich bunkrach znajdowały się też punkty sanitarne, gdzie ludzie otrzymywali pomoc medyczną, ale także znajdowały się po prostu zwykłe pokojówki dla cywili. Nasz blindaż był wypełniony w widzie komandnego punktu. Czyli akurat ten bunkier był siedzibą, w której znajdował się komandny punkt, siedziba dowodzenia. W ekspozycji u nas przedstawione liczne rzeczy naszych bojców. A tu są
rzeczy osobiste żołnierzy. Z 2015 года в экспозиции блиндажа было добавлено звуковое сопровождение. Czyli od 2015 roku tutaj ekspozycji tego bunkra towarzyszy też dźwięk, to co teraz słyszymy. W tym числе i komputerna grafika. I też interaktywna komputerowa grafika. Te kadry, конечно, nie настоящие. Oni nie prawdziwe. Но они соответствуют территории нашей области. Czyli pasują do terytorium. Terytorium jest takie samo. Здесь мы с вами можем увидеть вражескую технику, в том числе и технику нашей армии. Czyli technika wroga i technika czerwonej armii. Za blindażami dzień i noc śledzili nasi zimniczycy. A w tym my pogadamy z wami w drugiej części zajęcia. Wychodzimy z wami z blindaża. Wy upilnowali cały czas zimniczycy prosiężne. Anti-aircraft gunners. Anti-aircraft gun. Почему она получила такое название? Зенитка. Потому что она стреляла в зенит. Вверх. Зенит это высшая точка. То есть она подбивала вражеские самолеты. Зенитка. А ей задание было сбить самолеты, dlatego стреляла. За расчетами зениток находились молодые девушки. Czyli za zenitki były odpowiedzialne młode dziewczyny. Pomagali oswieszać nocne niebo Stalingrada z lewa od was prożektora. Oni oswieszali nocne niebo. Czyli w zasadzie dziewczyny, one pomagały tym zenitkowcom, pomagały oświetlać niebo i je obsługiwały właśnie reflektory, żeby oświecić niebo i pokazywać samoloty wroga. W ekspozycji fragmenty zbitego wrażeskiego. Czyli fragment samolotu wroga, który padł. Oni byli podobne na polach. Podbić samolot na podobie jednej z takich wróg. Możliwe. No. Przedwigajmy się. I know. Ok. Фрагменты военной техники с подобным оружием шли на защиту нашего города бойцы в период Сталинградской битвы. Czyli w centralnym punkcie widzimy elementy wojennej techniki i z podobną bronią szli w bój żołnierze na Stalingradzką bitwę. Бойцы сражались до последней капли крови, но рядом с ними находились их командиры. Czyli żołnierze oczywiście bili się do ostatniej kropli. Ale im zawsze towarzyszyli ich dowódcy. Abracie внимание z wami na Litwinę. Pana Pogradino, спасибо большое. W ekspozycji generalska szynel, ona принадлежала generalu Glaskowi, on komandował 35. Szynel generała Glaskowa, który dowodził 35. dywizją. Его дивизия была отправлена на оборону южной части города. Его дивизия была выслана на оборону полудневой части города. Генерал Глазков находился на наблюдательном пункте. Противник три раза обстреливал наблюдательный пункт. Czyli on znajdował się na punkcie obserwacyjnym i przeciwnicy trzy razy próbowali jego zestrzelić z tego punktu obserwacyjnego. Generał получил тяжелое ранение, бойцы пытались переправить его на левый берег в госпиталь. Czyli on otrzymał, był ciężko ranien, a jego żołnierze próbowali go przetransportować na lewy brzeg Wołgi do szpitala. No, к сожалению, при переправке к подъезду к берегу Волги машина была вновь обстреляна. Ale niestety podczas przeprawy znów rozstrzelali maszynę samochód. Генерал Глазков со своими бойцами погиб. Czyli generał Glaskow i jego żołnierze zginęli ostatecznie. На шинели 168 пулевых и осколочных попаданий.
widać ślady, 168 śladów po kulach na płaszczu są widoczne. Обращаю ваше внимание, что хранится у нас шинель в специальной витрине, которая удерживает температуру, чтобы шинель не подвергалась. То есть это специальная, сохранена специальная выстава, чтобы не пропускать тепла, жадных варунков атмосферных, чтобы ничего не зашкодило этому шинелю. Он статки все приправлены был, так? Он был переправлен на судьбе, нет, не успели, не зажили на воде. Я понимаю, это статки. Это было на судне, на машине, и машину обстреливали. А, да, обстреляли машину. Они еще самоход обстреляли. Самоход? Так, не сдожили еще приправить. Они не успели. Не успели, да, не успели переправить. Витрина из Германии. И та витрина из Немчи. Продвигаемся в следующий боев огромное значение сыграло снайперское движение. Чили подчас валов уличных огромное значение, огромную роль отыграли снайперы. Мы на панораме с вами упоминали фамилию одного из метких стрелков, Василий Зайцев. Василий, в экспозиции у нас представлена винтовка Зайцева. Чили, не, что с винтовка вызначила винтовка брони Зайцева. На винтовке корабль. В 1944 году была выполнена надпись «Героя Советского Союза Василию Григорьевичу Зайцеву, уничтожившему около 300 фашистов». Чили в 1944 году умещили на броне надпись «Тему и тему богатерови из Związku Radzieckiego, который забил около 300 фашистов». Эта часть экспозиции рассказывает нам о медиках, которые оказывали помощь раненым бойцам, переносили их в укрытие, делали перевязки. Медицы, лекарзи, которые помогали раненым, переносили их в укрытие и там и тогда опатривали. Задача медиков формулировалась так: каждый возвращенный в строй воин – это наша победа. Czyli każdy bojec, który był ściągnięty z placu boju i był w szpitalu, to było ich zwycięstwo. W ekspozycji przedstawiona fotografia uczestnika bojów. To врач narodowego opolczenia Iwan Iwanowicz Panamarenko. Lekarz Panamarenko. On оказывал помощь раненым бойцам в центральной части города, где мы с вами находимся. Czyli он opatrywał rannych w samej centralnej części miasta, teraz gdzie właśnie znajdujemy się fizycznie. On получил тяжелое ранение, był ранен w область головы, груди i живота. On потерял очень много крови. Był ciężko ranny w głowę, brzuch i grudź. Думая, что он не выживет, кровью своей на паспорте написал слова: «Умирать на 26-м году жизни не хочется, так хочется жить». Czyli myślał wtedy, że on umrze i krwią na paszporcie napisał: «Nie chce się umierać w 26-m roku życia, w 26-m roku życia chce się żyć». A gdzie ja to napisz? Не видно. Везде. Ну, здесь, нет, здесь вот, вот есть все, последнее. Все вот все, что удалось как распознать. Вот оно полностью есть. Последняя фраза вот. Ага, он здесь. Все здесь писал просто. И, тут писал целый текст, и это одна из фраз знаменитых. В результате Иван Иванович Пономаренко остался жив. Ну, але уратовали его целое счастье. Але мишла же умерла. После окончания войны очень хотел приехать в наш город, покопаться в руинах. Поискать оставленный в Сталинграде паспорт. Czyli już po wojnie bardzo chciał wrócić do Stalingrada, żeby poszukać w ruinach, właśnie poszukać swojego paszportu, którym
написал свой остатный лист. Но такая возможность ему выпадает лишь только в 1957 году. Он приезжает к нам, прогуливаясь мимо данного дома, вспоминает место, где зарыл паспорт, находит, и уже через некоторый период этот документ приносит фонды нашего. И такая возможность здарзася у него только в 1957 году, и фактически приезжает до Сталинграда, спацируя по той части, которая там, за этот инцидент имел место, копия в руинах, и фактически найдет этот паспорт, но приказывает его до музея. Раненых бойцов, так же как и Пономаренко, эвакуировали на левый берег Волги, моряки и речники. Об этом нам расскажет следующая экспозиция. Всех раненых эвакуировали на левый берег Волги, маринажи. Слева от вас макет гражданского парохода под названием «Ласточка». Это колесный пароход. Так, пару остаток буквально. На его счету около 18 тысяч спасенных мирных жителей. Чи на его конче около 18 тысяч уратованных цивилизаций. Пройдем с вами к макету. Здесь мы с вами остановимся. А это польская песня, кстати. Да, последнее воскресенье. Воскресенье, 23 августа. А, это польская песня. Да. Мы с вами подошли к макету. Он рассказывает нам о самом трагическом дне в Сталинграде. Бомбардировка города. Najbardziej tragiczne wydarzenie w historii bitwy stalingradzkiej, czyli atak bombowy. Во второй половине дня над городом появились вражеские самолеты. В другой половине дня появились на небе самолеты врага. В этот день было совершено более 2000 самолетов вылетов. Czyli tego dnia było około 2000 samolotów wroga nad niebem. Było zbroszone około 1000 bomb. I na miasto zostało zrzuconych około 1000 bomb. W rezultacie город był охвачен огнем. Całe miasto płonęło. Мирные жители бросились к Волге в надежде найти спасение. Czyli wszyscy cywile biegli w stronę Wołgi, mieli nadzieję na ratunek w wodzie. Но, к сожалению, этого не удалось. На берегу Волги у нас находились нефтехранилища. Одна из бомб попала в нефтебаки. Ale oczywiście to się niestety nie udało, bo na brzegu Wołgi znajdowało się paliwo, ropa i nastąpił wielki wybuch. Таким образом горел не только город, но и река. И также палилось не только место, но и река. В 3D-проекции использованы воспоминания мирных жителей, которые оказались при бомбардировке. Чили в этой проекции są wykorzystane wspomnienia, przepraszam, wszystkich cywili, którzy byli świadkami tego bombardowania. Таким образом, за секунду город был превращен в руины. 13 września i w jedną sekundę całe miasto zostało przekształcone w ruiny. Теперь противник начинает штурм центральной части. Наступление идет с запада. Czyli z zachodu wrog zaczyna iść zakwaterować całe miasto. Nasza armia 62 держала оборону вдоль берега Волги. 62 армия советская trzymała cały czas obronę. Перед вами представлена линия фронта. Она переходила постоянно, менялась постоянно. Czyli линия фронта cały czas się zmieniała, przez cały czas. Уже 14 сентября наши бойцы оказались в тяжелом положении. Была вероятность сбросить армию в Волгу. 14 września sowieccy żołnierze znaleźli się w bardzo ciężkim stanie i potem oni chcieli to push them to the Volga River. Aha. I oni chcieli zrzucić ich do Wołgi. No, żeby tego nie произошло, z lewego brzegu
была переправлена 13-я дивизия, которая спасла ситуацию. Але целая 13-я дивизия урятовала целую ситуацию, и до этого сражения не дошло. В результате уличных боев шли ожесточенные сражения на территории нашего ЖД вокзала, железнодорожный вокзал. Czyli dworzec tam, gdzie dziś byliśmy, miały miejsce okrutne walki cywilów. К сожалению, все бойцы погибли, защищая его. Wszyscy, którzy bronili budynek dworca, zginęli. Перед вами воспоминания одного из участников данных сражений. Слышим это воспоминание одного из участников. Вот так сложилась ситуация на конец сентября 42 года. Большая часть города оказалась в руках противника. В конце września большая часть города остаточно была в руках врага. Ну что ж, мы с вами познакомились с 3D-проекцией. У нас 12 проекторов работают с макетом. Есть таких макет, таких проекторов. 12. W jednym zale? Tak, tylko здесь. Tylko w tym zale. Żeby prowadzić to. Kadry, które wykorzystywane są w projekcji, to dokumentalne kadry. To są dokumentalne kadry, które teraz widzimy. Na samym деле у нас сохранился огромнейший пласт фото и видео документов. Но не было возможности, технологии не было, чтобы эти документы показать нашим гостям. С 2015 года у нас такая возможность появилась. В действительности стало заховано очень много вещей, документирующих тамте сражения. Однако, нестаты, не было такой технологии, чтобы их оттворить. Допиро до 2015 года удалось их все оттворить. Давайте теперь немного сориентируемся на макете. На дальнем плане Волга. В тылу знайдуешь Волга, там где пани показує. Железнодорожный вокзал, который мы с вами тоже показывали. Центральная площадь города, площадь павших борцов. Центральный плац, там где знайдувались. Слева здание центрального универмага, где был пленен Паулюс, там, и там музей. Паулюса, там, где еще перед тем... Завтра будет. Напротив, напротив гостиница Сталинград, сегодня здание гостиницы Волгоград. Хотел Волгоград. Где же мы находимся с вами? Вот она мельница, вы ее видели при входе. Напротив дом Павлова. Мы видели о нем разговор. Муэн, дом Павлова, та Павлова. Наш музей примерно вот в этой части. А тут найдешь музей. А Мамаев курган, он к северу, не вошел в территорию макета. Чили Мамаев курган не сместился на макете. Поскольку у нас каждый зал посвящен определенной теме, это период уличных боев, а уличные бои они проходили лишь в центральной части города. Для того, что не сместился, потому что сала посвящена валкам уличным, и для того не застало навод замещено. Мы с вами познакомились с событиями августа, сентября 42 года. Как развивались события далее? Давайте продвигаться приключения. Чи зараз мы увидишь о выдаженнях с серпня и вжешня 42 року, а як далее развивалось ще выдаження, где мы можем увидеть на следующий сайт? Чи навод еще тут? Обращаю ваше внимание, что фашистская Германия, она всячески старалась поднять дух немецкого народа. Хотела бы обратить вашу внимание на то, что